Доброго дня. Ми спеціально для каналу Чесне Слово вирішили попросити коментарі щодо сучасної політичної ситуації в Криму і подальшого розвитку цієї проблеми на міжнародного рівня у народного депутата України двох кликінь 5 та 6 Олександра Чорноморова. Це безперечно людина, яка достатньо гарно розбирається в цій проблемі і багато років працювала в системі органів місцевого самоврядування регіону. Александр Миколаевич, а вы можете сейчас прокомментировать ситуацию в регионе? Прежде всего, я хочу сказать, что взгляд изнутри Крыма на, на ситуацию вообще украинскую, которая раньше была, и взгляд из Киева ⁇ это две абсолютно разные вещи. Из Киева смотрится все по-другому. В Крыму то, что происходит, это следствие именно того, что э, Крымом и э, населением Крыма никто в Украине не занимался. Кроме грабежа, больше ничем не занимались. Э, я могу вам сказать, что в Ялте, где мне довелось жить и работать, э, около 300 объектов принадлежит э, народным депутатам Украины. 300 объектов на территории Крыма. Только одной Ялты. Как вы думаете? E, должны ли были ці люди займатися проблемами Криму? Добре, тобто фактично ви можете сказати про те, що Крим здали, і до, ці, до, до цієї здачі присутні е, представники нинішньої влади. Несомненно. не занимались им как раньше, так же и когда подошел момент, когда надо было экстренно принимать какие-то меры, принимать какие-то решения, никто этим не занимался, никому это было неинтересно, потому что занимались Киевом. Самое главное в корень в угла, что я хотел бы ставить и что, о чем говорил всегда, не, нельзя, не может какая-то нация а, а, э, одна говорит, что вот она хорошая, другая плохая. Вот это как раз и был бы национализм ярый. А э, э, то, что часто происходило, э, в том числе и в отношении Крыма, как раз и напоминало вот это воспитание ненависти и вражды. Только возвращение к дружбе народов русского и украинского может решить и в дальнейшем проблемы Крыма. Как вы считаете, когда Украине удастся повернутый Крым до складу нашей страны? Я не думаю, что это будет быстрый э, путь. Я думаю, что э, только экономические шаги, которые принесут результаты, э, принесут и путь к решению этих проблем. То, что сегодня творится в Крыму, э, я предвижу ваши вопросы в дальнейшем. Это же просто ужасно. Пустые пляжи, Пустые набережные. Как бы они там ни, ни рассказывали, сколько там у них приехало, там тысяч человек. Пусто. В прошлом году я был в санатории Нижнего Ориента, в котором отдыхало 30 человек. Вы можете представить санаторий первоклассный, в котором отдыхает 30 человек. Также и все остальное. Я думаю, что экономические, решение экономических вопросов наладило бы и путь к решению политических проблем. А по большому счету, если, допустим, вы ездите отдыхать куда-нибудь в Испанию или на Балканы, приезжаете туда, и вам там все хорошо, и вас никто не обижает, никто не оскорбляет, то это вполне нормально. А, ну, так надо создать такие условия, чтобы не было противостояния, не было вражды. Прежде всего этот конфликт на Востоке, который... Отражається і вроді би свіду в мірному Криму. Не вишив питання військового характеру, не вирішав їх. Останнє питання. Як ви вважаєте, от сучасна політика президента Порошенка та українського уряду ТРНБО в кримському питанні достатньо ефективна? Я не могу сказать, что она достаточно эффективна, я могу сказать, что она нормальная, взвешенная политика, хотя понятно, как ему трудно. В отличие от той власти, которая установилась в феврале прошлого года, и когда надо было заниматься вопросами в том числе и Крыма, больше решали вопросами деления власти на месте. И вот вам результат потери Крыма. А сейчас наш президент делает, в принципе, то, что может делать. Он не может прыгнуть выше себя. А как вы в этом контексте разглядаете крымско-татарские питания? Крымско-татарский вопрос достаточно сложный. И я помню слова премьера Куницына в свое время, который на совещании губернаторов и глав областей однажды сказал, это он мне лично рассказывал, что он бы все их проблемы поменял на одну свою, на проблему крымских татар. Это в то время, когда Крым был украинским. Она была всегда, она не решалась всегда так, как хотелось бы кому-то, кому и как Украине, и в том числе и как крымских татар. Но у крымских татар есть самоидентификация. Нужно ли применять к ним термин «коренного народа»? Ну, наверное, нужно. Также, что такое коренный народ? Это народ, который жил на данной территории до образования государства. Но также можно назвать и русскую нацию коренным народом Украины. И это, в этом нет ничего плохого. И э, это способствовало бы и дружбе, потому что и русский народ жил на территории Украины до образования государства Украина. И эти народы, русские в Украине, и крымско-татарские в Крыму, должны способствовать процветанию этих территорий, а не насаждению вражды и ненависти. Дякую, побратимы. Специально для канала «Честное слово» Александр Черноморов.